День защитника Отечества. В этот знаменательный день по сложившейся традиции наш народ отмечает великие заслуги нашей армии перед государством. Из поколения в поколение российские воины передают в наследство святые для каждого солдата понятия: честь, верность присяге, воинское товарищество, любовь отчизне. Мы поздравляем вас тепло с Днем армии и флота. Пусть будет радость у того, что помнит, чтит и любит кто-то. И пусть улыбка промелькнет, и пусть разгладится морщины. Пусть весна в душе поет, сегодня праздник ваш, мужчины. Дорогие мальчики, мужчины, мы вас поздравляем с такой небольшой презентацией. Птица вами держава в сегодняшний праздничный час. Слава шли последний бой за Русь.